Друзья, всем привет! Много кто писал мне, чтобы я снял видео, как меняются датчики детонации. Собственно, сейчас мы этим и займемся. Илья, человек с прямыми руками, еще один человек с прямыми руками у нас на канале. Сейчас он покажет, как меняются датчики детонации, ну и подробно все посмотрим. Погнали! Так, пока у нас сливается антифриз. Вопрос, для чего сливать антифриз? Очень просто. Когда мы будем снимать верхние штаны, так называемые, там есть у нас канал, да, по которому антифриз. Печка к нему. Да, подходит. если не слить антифриз, то при моменте, когда вы будете его вытаскивать, вы весь двигатель просто засорете этим антифризом. Поэтому лучше его слить заранее, чтобы было комфортно потом это все делать. Вот они, так сказать, герои сегодняшнего видео. Это датчики детонации. По своей сути это микрофон, который слушает детонацию двигателя и дает сигнал на компьютер. Они выходят из строя. После чего отключается четвертая передача у коробки, ну и чек вылазит. В общем, это все доставляет жуткие неудобства, поэтому лучше их поменять. Я бы, допустим, на месте хозяина еще бы купил провод к ним новый, потому что на Алиэкспресс он в принципе копейки стоит, там $2, по-моему, или 3. Но лень, да? Или что? Нет, почему? Просто вот ребята говорят, что провода не выходят окей, из хорошо. строя, в принципе. Ладно. Редко выходят из строя провода. Надеюсь, у него дело не в проводе, потому что были случаи, когда меняли датчики, но ничего, как бы это не помогало, и потом опять пришлось разобрать и провод менять. Ну, посмотрим, как тут получится. Так, сейчас задача у нас скрутить фильтр воздушный, дроссель снять и, собственно, открутить впускной коллектор полностью. И еще аккумулятор. Ну да, в первую очередь, да, минусовую клейму аккумулятора. Вообще его, да, снять лучше, он вообще удобнее снять, будет. да, конечно, чтобы он не мешал. Снимаем аккумулятор, снимаем впуск полностью и снимаем впускной коллектор. Нет, это, по-моему... Ну, как снимается все до дросселя, я уже показывал видео ранее, можете посмотреть. Там видео есть чистка дросселя и все такое. В принципе, не буду весь процесс показывать. Включим тот момент, когда будет откручиваться впускной коллектор сам. Что еще попутно можно, когда впускной коллектор откручивается? Посмотреть, поменять. Ну, я свечи, форсунки почистить. Вот, форсунки, да, кстати. И в этом же видео узнаете, как снять. Теоретически, как снять рейку топливную и почистить форсунки. Сначала главное продуть воздухом все. Обязательно, потому что если будешь снимать, там будет песок. По максималке сколько можно продуть. Надо будет здесь и с той стороны, снутри. Потому что если ты снимешь, у тебя песок туда потом попадет весь. Короче, весь песок выдуваем. Обязательно, а мусор, вообще лучше всё. перед этим помыть. Ну, помыть это жесть, конечно, уже будет. Помыть, Не знаю, но я мыл. все равно сзади ты не промоешь даже. Ну да, согласен. Вот, так что продуть, оно как-то отлипает, все отваливается, продуть хорошенько. И все. Потом ничего не попадет. Сколько болтов на штанах? На штанах, ну, 2 здесь, 2 шпильки, и сзади, там, если кронштейн у кого-то прикручен еще, то еще кронштейн, и на 10 болтик держит массу. Вот, кстати, про эту массу много вопросов. Кто-то забывает ее прикручивать, Ну, а потом всё. коробка начинает пинаться, короче, Да не даже едет бывает, машина. машина не заводится у некоторых. Вот покажем сейчас, кстати, где этот проводок находится. И А что, вот он здесь сзади, вот он прикручен. он прям к этому, да? Вот сзади сторона здесь. Ну сейчас я отогну этот, потому что так неудобно откручивать. Обычно когда уже не так сюда его и потом откручиваю. Ага. Вот проще. Ну они же есть. Так, по сути, сняли почти. Да, вот. Вот он болтик на 10. Не знаю, подсвечу. А, Вот оно прикручено. Вот оно. ага, видно. Ну не знаю, повернуть, не повернуть. Ну вот все видно, там в принципе много проводов туда подходит. Ну там просто все массы в кучу сходятся и туда. Этот ключ сразу заберите, чтобы не перепутал. Почему они именно туда это сделали? Всегда на коллектор, всегда на любом. Тойоте, да. Вот одна здесь на 12 прикручивается сбоку. На 12 болтик. Ну, резьба.
Вот, а один вот здесь на 10. Все. Про него многие забывают, а он очень нужен. Так что вот, ребята, Там вот, масса лямбда-зондов, масса экранов, здесь же крепится, и многих всяких датчиков. Сейчас переедь, поставим. давай покажем, как он сзади. Вот, Вот он, отверстие, а вот он, сам провод минусовой массы. Его забывают. Его мыть ничего не надо? Как раз. Вот, смотрите, состояние впускного коллектора. Засранный. Более-менее, это еще более-менее. Ты свой рыс разбери-ка. Да вон, вот за это можно посмотреть, вообще капец, я вскрыл. Вот так вот. Вот эта штука тоже должна быть снята, да? Под ней как раз Под ней датчики детонации. датчики детонации. Ну вот, смотрите, тут сразу доступ к рейкам, к обоим, к обеим рейкам. Если чистить форсунки будете, откручиваете 2 болта с одной стороны, 2 болта с другой стороны, и топливная рейка извлекается, несется на чистку. Кстати, когда форсунки чистите, покупайте ремкомплект всегда, обязательно. Резинки нужно будет поменять. И сеточки форсунок. Да, и сеточки. Ну, обычно это в комплекте все продается на Алиэкспресс. Я уже видео показывал, себе заказывал, как они выглядят. Ну, еще в Файтоне можно купить. Тоже продаются. Теперь снимаем рейки. Это клапан, да? Да. Давление. Кстати, очень важно открыть бак, чтобы потом долго бензин не бежал. Да, перед тем, как снимаете рейку, бензобак откройте, чтобы стравить давление лишнее с бака, чтобы через рейку не бежало ничего. А потом клапан вот этот откручиваете и снимаете вот этот патрубок. Ну, по сути, вот болт один и вот эту саму штуку выкручиваете. Когда давление с бака стравится, тогда течь не будет. Я уже раз, наверное, третий или четвертый снимаю, я никогда себя нигде не видел, на никаких роликах. Потекло. Всё, больше сколько с рейки выбежит. Короче, я заехал на разбор здесь в городе. И не курите. Ну, вообще не курить. Да, вообще не курите, просто зачем? Здоровье-то все. Фотографию показываю, ему сколько было? 150. А потом даже Минздрав не поможет. Мне понравились. Я что-то в группе предложил. А, Юрий предложил, мы с ним сидели, что он говорит, сколько хочешь, я говорю, 120. Потому что мне говорят, что зимнюю резину сейчас покупать, там, ну, 25 баллон стоит, новый такой же. Что говорит, с дисками 20 тысяч не разница. Я говорю, лучше твои диски. Так, вот открутили крепление шланга металлического топливопровода. Воздушный ЕВАП-систему. Соединить шланг в сторонку. Чуть-чуть. Кстати, дроссель снимать не обязательно. Его просто скинуть и все, да? Скину, да, в бок это самое, и в принципе. И рейки, в пойдет. принципе, тоже не снимаются. Всё В сборе, да, снимется, вместе да. с этими. Как эта штука называется, забыл. Ну, штаны, по идее, не штаны. Подштанники. Подштанники, короче. Нижняя часть коллектора. Да, нижняя часть коллектора. А тут звездочки у нас идут, да? Да. Раз, два, три, Ну, вообще, 4, 5, там на 12. 6, 7, Звездочки 8. не используются никогда. Ну да, звездочки можно сорвать, резьбу проще накинуть, головку и Да, тут проще 12 и будет. всё. На 12 головку. Болтов 8, да, наверное? О, смотри, я что нашел. Колпачок
От чего? Да нет, это, по-моему, вообще. Да, точно такие. Ну, только на фильтр эти, когда снова покупаешь, они сочетаться. Всякий мусор можно найти. Патрубки печки обязательно. Вот там находится патрубок печки, который заходит прямо в нижнюю часть штанов. Его тоже нужно скинуть. Короче, все шланчики снимаем, которые видим. Вот тут же. И откручиваем. Так как мы антифриз слизим, у нас ничего не бежит. Да. Про что я и говорил. Обязательно все продуть надо. Потому что сейчас, если не продуть, все посыпется туда. Так, все. Соединение. Надо хорошо продувать, прям не жалей воздуха. Я прям весь, что был воздух. Алматинский весь, свежий. Вот тут, дождя. вот она прокладка, она металлическая. В принципе, можно не менять, но можно и поменять. Она на герметике, да, стоит? Ну, вообще завода нет. Ну. Кто-то посадил. Не герметик. Последний пил вошел туда. Нет, я на герметик никогда не сажаю. Если там уже был герметик, смысла нет. Это не герметик, это грибок, он просто разросся под прокладкой. Слышал про масляный грибок? Он масло жрет, короче. Потом удивляешься, а куда масло девается в двигателе? Это масляный грибок все. Я раз слышу. Грибок. Болты главное не путать. Внутренние болты, они длинные. А которые снаружи стоят, вот здесь снаружи, понаружи, они короткие. Главное не перепутать. Ну так вот этот явно туда не влезет. А наверное. влазит, вставляет и крутит в наглую. Серьезно? Всё, да. Я ко мне приезжал один, вот так торчит болт. В смысле, да, ты не закручиваешь их? Да. Так там-то в головку он же идет уже. Там резьба в головке появилась, да? В прошлом смотрит. Нарезал. Так, ладно, еще раз дунем и все. Ты сказал, не куришь. А, ну. Просто ничего не попало никуда лишнего. Да, а то мне инфаркт случится. Когда у Даура случается инфаркт, страдают еще человек 5, да? Поблизости примерно. От разных всяких болезней. Его бы там. Тяжело лежащих предметов рядом. Пам-падам-падам. С терминатора? Ну вот она, нижняя часть. Да, вот здесь получается. А вот он канал. Да, через канал который антифриз. И вон там внизу манжетики. Вон они. Такие они еще, в принципе, ну, как сказать, пойдет. Но вообще желательно поменять. Что поменять? Давай я съезжу куплю. А, подожди-ка, она с прокладкой вместе, у тебя нет отдельно. Ну, короче, они еще живут, нет. Герметоз? Да вон сейчас снимать будешь на камеру, выйди, вон тот RX 300 серый сними, который на герметике, на проволоке. Так, теперь что касается датчиков детонации, вот смотрите, где они находятся. Вот первый, посвети, там не видно, да. Вот он один датчик детонации, видите, он в самом низу находится. А вот второй датчик детонации, который здесь находится, вот под этой штукой. Тут еще что-то лежит у тебя. Смотри, что я нашел. Туда чпок, да? В колодец. Это какая-то хрень. Защелка была. И ты станешь счастливым обладателем Lexus RX Двух. 300. А Двух у тебя будет Lexus. второй. Ё-моё, там срач какой, капец. Смотри, там мышиные каки даже есть. В принципе. Ну вот они, в общем, датчики детонации.
Два. Один и второй. Поэтому говорят, что до них хрен подлезешь, все нужно снимать абсолютно. А вот провод к ним идет, который штаны, про которые я говорил. Провод, его тоже желательно поменять. Сейчас посмотрим, как они снимутся вообще, эти фишки. Фишки, да? Закрыли все тряпочкой, чтоб ничего туда не это. Так, сейчас вторую тряпочку возьмем. С другой стороны тоже ничего не прилетело. У Даурена машина на тряпках ездит. Загружаешь Да, тряпки их там не оставить, их завалить. и заводишь, да, короче, он на тряпках молотить начинает. Тряпки же в масле, да? Норм. Бензином пропитаны, нормально. Нет, все четко, мягенький. Норм. Не рассыпаются. А то тут весь пластик, который сверху был, он просто раскрошился. Нормально. Все. Ну вот. Ну, изоляция, это ладно. Ну, они вот, они нормальные, короче. И защелки на месте. Угу. Все на месте. Так, теперь берем ключ. Какой-то там 27, что ли. Как такой вообще? Разводным ключом аккуратненько. Цик, и все, да, резьба пошла. Да, все, он легко пальцами откручивается. Абсолютно легко. Затягивать надо плавно его прям. Так и все, никаких ударов, ничего. Ну вообще там динамитрический ключ у меня валяется. Ну, сюда диаметрически не полезешь никак. Ну да. Здесь только рожковым. И только вот ты чувствуешь, и все, как оно должно быть. Я еще пока чувствую. Во, старый. Ну-ка покажи. Ну, тут ничего не видно. Обычно у них от старости здесь люфт появляется. Ну, люфта нет. Просто сам вышел по себе строя. Вот. На матриксе, да? Да, установка. А на него смотри, он говно какое-то, метка или что это? Видишь? Нет, Да нет, это там просто срач. натекло что-нибудь когда-нибудь. Короче, затягиваем датчики без фанатизма, да? Да, просто аккуратненько, шик или до упора и все. Супер затяжки. И главное их не стучать, не бить, не ронять эти датчики. Нет, потому что это как наушник. Внутри мембрана есть. Короче, микрофон тупо. Ну, микрофон или наушник двигателя. Он слушает стуки. Соответственно, когда мотор стучит, именно стук появляется, то он тоже будет показывать датчик тонации, неисправности. Но опять же, стуки-то разные частоты бывают. Он рассчитан на определенную частоту. Допустим, датчик от GZ 6 цилиндров не будет работать на 6 цилиндрах, который V-образник, или 4-цилиндровый, рядный там. Звук другой, да, частота? Ну, частота другая абсолютно, и он не рассчитан на частоту. И все. Короче, не берите китайские датчики, не берите всякие Bosch подъебош, Да. берите оригинал чисто. Да, Тогда будет все нормально работать. тогда все будет ок. Блин, как же закрутить обратно? Тяжело. В таких штугенах нигде не валяют случайно? Ежики. Почем ты взял, говоришь, датчики? Датчики взял, ну, продажная цена по 32, я взял за 45. Пару. Пару. А так 1,32 А стоит. так 1,32. Ну, мне просто повезло. Тебе повезло. И бэушные не стоит брать тоже, потому что кот в мешке 50 на Реально, 50. и столько работать, выполнить, и просто зря. Были, да, случаи? Ну, как были, и причем не один. Объясню почему. Как их хранят бэушные? Высыпали в коробку, Ну и да. все, они там болтаются. И же никто аккуратненько не выкрутил, в коробочку не положил, там в какую-нибудь пупырчатую упаковку не завернул. Соответственно, как попало все. Соответственно, они не работают. Ну, из где-то всех моих случаев один раз я поставил бэушный, и они работали. Повезло, да. Да. Ну там, походу, или кто-то сам открутил грамотно, ну сразу на разборе забрал их. Либо хранили хорошо. Всё.
Сильно не затягиваем, Нет, просто оно там, уперлось и да, все. уперлось и все. Ну, а там вот тянуть. Тут-то, вон какая толщина. А он еще под конус, да, поди, резьба? Нет. Нет? Нет, А не то конус. на масляном, да, обычно? На масляном датчике? конусной, да. Ну, чтобы не текло, расширяется. Кстати, очень похоже на масляный датчик, только больше размером. Да, отверстия нет. И отверстия нет. Блин. Теперь одеть надо фишку. Так, ну вот датчики закрутили. Теперь одевается фишечка аккуратненько. Тоже давить там сильно, пинать не надо. Да, потому что они обычно хрупкие. Не смотреть направление. Где Вообще лучше найдите провод, он реально копейки стоит. Поменяйте, Да, новый конечно, поставьте. лучше. И сразу, если кто хочет подготовить, сразу эти прокладки купить новые. Вот, но их обычно не продаются, все продают ремкомплектом целиком на двигатель. Вот и главное, когда собирать вот это место, посмотрите, никакие песчинки, ничего, все, если что, протереть, чтобы здесь песчинка не попала никакая, то потом будет здесь потеть антифриз. Здесь они живые, они хорошие еще. Вот когда я тебе вчера звонил с Car-City, если ты мне сказал про эти прокладки, я бы их купил сразу. Вот от этого провода фишка вторая, вон там Да, находится, вот там. если что менять. Под VTI, DVTI, ну, в районе его. Вот она, фишка, вот она. Вот она обычно в этом месте рассекается и замыкает, получается, экран. У них есть экран, получается, общий, и сигнальный провод. Вот. Но сигнальный провод очень качественно сделан из такого материала, который обычно не высыхает. Вообще очень тяжело высыхает. Все провода уже высохнут, а он не будет высыхать. Он как будто какой-то силиконовый, что ли. Вот даже когда на компе прозванишь, он такой какой-то необычный сам по себе, прозрачный, что ли. Так, ну, в принципе, Все, теперь собираем. да, все красиво, все хорошо. Все по фэншую. Кстати, кто там спрашивал еще, клапан VCV на систему EVAP, вот он стоит на верхней рамке. От него шланг идет в геометрию пуска. Ну, грубо говоря, вот в эту штуку, которая стоит. Вот штаны. Это рычажок, который меняет геометрию впуска. И вот в этот сапунок, вот от этого клапана идет вот такой шланчик. Если у вас на диагностике пишет VCV клапан неисправность, вот этот клапан меняете. Все, закручиваем, ставим на место. Да, главное не забыть, что длинные болты это внутренний. Ну, я надеюсь, все поняли, почему продувается все от песка. Ну да. Потому что при мне я видел то, что люди... Есть же изоляция от этих, вот эта всякая изоляция. Приезжает ко мне человек, у него после замены датчика 12 машина начинает колбасить. Ну, как будто подсос воздуха. Все пропшикивает, ничего нигде не это. Нормально. Открываешь вот под этой постелью, кусок изоляции так залетел. И все. Банально. И пока мы там... Да, кстати, вот эти тоже затягивать не надо до усера. Они на резинках, на прокладке, они должны так плавненько так. Почувствуешь, что уже он подтягивается, все, хватит, потому что резьба там плохая, ну как бы алюминий все-таки. Да, вот и пока мы там щелкали, короче, тут уже все закрутилось, да? В общем, такому, как мне, нельзя, да, доверять? Когда Да, ты ну затягиваешь. аккуратно. Алюминий. Ты сразу этот болт вкрутишь в поддон, да? Как на патруле оторвал же болт. Просто до поддона затягиваешь. Насквозь, да? Да, насквозь, резьбу там, все, короче. Снизу еще контрагайка крутил. Шпильку вставил, да. Когда тянешь, такой скрип будет чуть-чуть. Вот такой, все, хватит, а вот иначе все. Пришло куда надо. Дома. Да. Он будет тянуться хоть сколько, он не будет такого упора, он будет реально тянуться и тянуться. А вот шпильку, гайку, вот уже можно хорошо понять, как она стальная, и уже можно нормально. Особенно в этом месте, где стык антифриза идет. Ну там и как бы динамометрические ключи другие уже, других усилий идут. Вот тут, да, динамиком как бы полезно протягивать. Но динамометрический ключ почему используется? В условиях чего? Когда прокладка новая, соответственно, она затягивается По моментам. По моменту. А прокладка старая, Там ты динамиком не протянешь, это будет бесполезно. Ты можешь даже не дотянуть, и все. Динамиком. То же самое в китайском случае, да? Там. В китайском вообще какой динамик. Все реально, там помолился, я не знаю, там прочитал что-нибудь, заклятие какое-нибудь, и крутишь, все. Хогвартс магия.
Там такой не канает. Так, прикручиваем уже. Рампу и шайбу не забываем. Обычно одна шайба прилипает сюда. Вот. Ну, бывает она вываливается. Вот здесь. Вот. Все отвалилось как раз в нужный момент. Так вот, прикручиваем. Только не затягиваем. Сначала все наживулить надо, чтобы болталось. А то если затянуть, то потом не открутить, какой-нибудь из них не закрутится. И вот эти шайбы очень важно. Ошибка многих. Шайба имеет вот такие прорези. Обычную шайбу сюда нельзя поставить, так как через эту шайбу проходит топливо. То есть оно проходит не через эту дырку. Ну, это через эту понятно, что проходит. Внутри канала есть. Многие начинают эти шайбы ставить обычные круглые. Соответственно, перекрывает канал. Машина заводится на дозоре, но перестает ехать, плохо обороты набирает. Вот. И главное их не расплющить. Бывает настолько затягивает сильно, что эту шайбу расплющит, она закрывает канал топливный. И все, и машина тоже перестает ехать. Детонация получается. Вот, кстати, очень важно. Информация. Одна шайба до, другая после, да, одна получается? здесь, одна тут. И главное, говорю, не поставить обычную туда. То приезжали тоже люди. Мы говорит, все, Не говорит, в едем. машине, говорит, все, мне же, говорит, капиталку нагрузят на капиталку. Я говорю, давай разберемся. Ну, я замеряю, давление нормальное. Двигатель, ну, все хорошо. И смотрю смесь по компу, бедная. Ну, подсос воздуха проверил. Ну, как обычно, все по старой схеме. Там смотрю, все, ну, все нормально. Думаю, ну, ладно, значит, ну, посмотрю форсунки. Я только откручу, смотрю, не понял, что за хрень вообще, шайбы обычные стоят. Ну, пиздец, все понятно. Так, а мы одеваем уже, да? Да, вот патрубок печки снимать только один верхний, потому что нижний остается там на головке. Только верхний, и все. Ну, по сути-то, если снять... Ну, он... Оба не снимать, потому что там манжет есть. Манжет расшевелил, потом туда бежать будет. А, все, понял. Вот. Так сказать, послушаем квалифицированного специалиста. Сейчас тогда начнут ко-ко-ко. А я вот так делаю. Я вообще не снимаю, поменял датчики. Ты напишет. А, да. Через выхлопную трубу. И потом я проснулся в конце. Так. Что за мастер, что за умник, да пошел он нахуй. Да. Ой, очкарик сразу видно. Всё, Ботан, задрот четырехглазый. Вот эти вот, блядь, сука, диванные, блядь, герои, нахуй, комментаторы. аналитики. Ну-ка, Когда скажи, с- что ты о них думаешь. О ком? О диванных комментаторах? Иногда очень такое желание просыпается встретиться вне монитора, так сказать, поговорить. Обычно, Послушать все эти мысли. обычно это людей. такие эфемерные существа, которых вне монитора ты не увидишь. Ну, это серые Они их, да, мыши. их не существует вне монитора. Да. Вроде все подключили, да? Фишки, шланги. И по классике забудем закрутить заднюю массу. Ну да. Покажем, вот что бывает, когда не закрутишь массу. Главное успеть сказать, то, что это было все задумано. Сейчас самый момент такой ответственный. Закрутить заднюю массу. Да, болтиком. Ну. Вот смотри, он забыл. Потому что там еще один провод Нет. массы есть. Второй прикручивается сбоку, он на 8. А Он третий? прикручивается вот сюда. Нет, смотри, Их 3 там. 3. Смотри, вот эти оба. Подожди, Один. нужно подсветку, давай. Давай сразу скажем. Ну, Все, сразу скажем. Тут их, по идее, 3. Раз, два и 3. У этого отверстия шестерка. Вот под такой болтик. Он прикручивается сзади. Вот этот 8. Он прикручивается вот сюда. Вместе вот с этим. Он даже с уголочком сделал, чтобы не проворачивался. Он как шайба идет. Вот и все. вот Тут теперь ничего все не понятно. забудешь. Да. И прикручивать лучше в таком положении. Пока он не одетый, потому что потом подлезть до него и нормально закрутить сложно. То есть аккуратно так. Ну все. Еще сразу. О, попал. И вот он боковой, да? Их два. Вот он раз и два. Все. Гаечка.
Броша, заехали. Хуй вот ты денег содрал. Ничего не сделал. Много денег, да, берешь с клиентов? Ну да. Зато качественно. Ну стараюсь, как бы я. Мне не главное там, чтобы срубить лишь бы. Не, нифига. И мне важно, чтобы клиент не вернулся. Не важно, как я... А чтобы клиент не вернулся, мы каждый месяц меняем свое место расположения. Да. Ну и, короче, все это прикручивается. Ну и, ты это уже вроде... и дальше, да, дроссель уже, в принципе, видео есть. Там уже все понятно. Кстати, затягивать сильно эти болты, не сильно? Эти, ну, нормально можно тянуть, потому что резьба хорошая, толстая, а вот эти шпильки, то есть вообще хорошо затягиваются они. Ага. Вот. Но опять же, ну, с дуру можно и Без как говорится. фанатизма, Да, короче, без фанатизма. безусловно. Ясно. Ну, в общем, заканчиваем сборку впуска. Там уже видео есть, смысла нету снимать. Как бы так, все, датчики поменяли. Сейчас посмотрим. Сбросим чек. И посмотрим, вылезет или нет, да? Правда, он не сразу вылазит, зараза. Да, нужно проехать 1,7 километра. 1,7 километров? Да. Я засекал специально. Мне человек, ну, который приезжал с датчика интонации, ровно 1,7 километра проезжаешь, загорается чек и все. Отлично, сейчас проверим. Видишь, а ты боялся. Ну. Оказывается, все просто. А это знаешь, как я засекал? Ровно выезжаешь, вот так едешь, и с ЕЦВ сворачиваешь вниз, и ко мне вот только поворачиваешь, все, загорается сразу. Илюха, расскажи насчет датчиков, кстати. Да, кстати, важная информация по датчику, потому что датчики два вида бывают, рестайлинг, дорестайлинг. Вот этот номер, это рестайлинговый, 12090. Это с 2001 и пошли выше года RX. А дорестайлинговый 12040 будет номер. Они разницу, ну, у них есть разница. Вот, поэтому ставить их нельзя, ну, они не взаимозаменяемые, это разные датчики абсолютно. Многие ошибаются, покупают на рестайлинг, дорестайлинговые датчики, и не будут работать. Это 100%. Все собрали, осталось крышечку верхнюю поставить. Сейчас антифриз зальем обратно и запускаем, посмотрим. Замацию. Завели, Блять, вот это уже надо же открутить, сука. Пидораску. Да, решетку будем ставить. Короче, все работает, сейчас прокатимся, посмотрим, чек горит, не горит. И все, готово. Замена датчиков детонации, да? Надеюсь. Прокатимся сейчас, посмотрим. Решетка прикольная. золотая. Да, конечно. Тут у Илюхи аппарат такой есть, самосборный, которым можно такие вещи творить. Сейчас покажу. Ну-ка, покажи. Золотая раковина, ёпта. Да, только, Чуть-чуть пооблезла, да? да, ну, тут, конечно, ее железками там, тем, все. Ну, короче, вот такой штукой можно, в принципе, что ты делаешь? Бампера. Я всю подкапотку в машине сделал. А, вот под капотом вообще полностью, да, можно покрыть этой хренью будет золото. А если бампера, допустим, листву покрыть? Можно, но это все сложный, дорогой процесс. Никто не согласен. Реактивы дорогие, да? Да. Сейчас то на дороге. Короче, надо прокатиться. Сколько там? 1,7 километров, он сказал? Засечь, ну. Через 1,7 километров, если чек не вылезет, значит, все ништяк. Будем соблюдать приличие в переулках. А то мало ли, собачка, ребенок с какого-нибудь двора выскочит. Обычно ты 200, да, в дрифте входишь. А на камеру, короче, надо же 40, да, мало ли. Подожди, ты снимаешь, что ли? Еще штраф придет. Что, разница есть какая-то? Да, по сравнению с тем, что было. Ну, это чисто эффект плацебо, наверное. Машину помыл, короче, Да, она да, да. поехала, да, сразу. О! Она и поехала, и мягче стала. Ручку рвать не надо. Где ручка страха? Ручка страха, да.
А я-то думаю, что, короче, я тогда брал же Бентли на обзор. Тут вся ручка изодрана. Я понял, там же W12. Ты представь, вот меня бы пустил за руль W12. Там не только, там еще и карта двери вся исцарапана, Ты выпустите. бы как раз бы посмотрел бы, узнал бы, на что способен действительно Бентли. Все его возможности ощутил бы на себе. И пальцы перестали стучать. Ну да, детонации нету, все. 1.6. Ну, походу у тебя, да, датчик детонации был все отъехавший, поэтому у тебя проблемы. Пальцы у меня застучали, расскажу чуть предысторию. Надо будет сейчас заехать, кстати, к ребятам в GT-сервис на Ташкентскую Софию, извиниться. Потому что пальцы у меня застучали после масла. Они мне порекомендовали масло, я не помню, как называется, честно. Вместо тойотовского 530. Я его залил, и буквально километров через 300 застучали пальцы. Я приехал к ребятам, они мне поменяли, бесплатно поменяли фильтр масляный, извинились. После замены фильтра, ну буквально, наверное, я не знаю, может быть так получилось, километров, наверное, 100 пальцы не стучали. Потом уже вот поговорил с ребятами, вот как Анатолий, Константин, у нас есть тоже пряморукий, Илья вот сейчас. Второй пряморукий, да? Да. А ты себя не считаешь, что ли? Ох, кабанчик, смотри какой. Прям Вот. нормально. И Топчик, все да? сказали, что это все вполне может быть из-за того, что датчик детонации был накрытый. Вот, ты там видео обязательно укажи. Огромное спасибо ребятам GT-сервис, Максу, красава, респект вообще, без лишних слов, разговоров и так далее. Просто взяли, поменяли и сказали, ну давайте вот так попробуем. Рекомендую GT-сервис. Надо будет сейчас заехать к ним. Короче, 2.5 чеков не вылезло. Да. Значит, все работает. Вот так вот, все, ребята, просто, в принципе, я думаю, где-то, ну, час-два работы, да, с пивком, снять этот впускной коллектор. Да, в принципе. Так, Видео ничего есть, сложного. смотрите, как бы видеоинструкция. Очередной видосик просили снять, как поменять датчик детонации, я вам сделал. Так что подписываемся на канал, ставим лайки, пишем комментарии. Телефон мастера Ильи, который менял датчики детонации, я оставлю в описании, если кому нужно и у кого нет времени самим заниматься этой ерундой. Я это электрик от Бога. Да, Илья электрик от Бога, плюс еще по двигателю там. Так По что двигателю все устанавливать телефоны пневму. в описании. Звоните, договаривайтесь, от канала скидки будут, все дела. Сейчас я с ним договорюсь насчет скидки от канала. Все, всем пока.